Всем привет, дорогие друзья! Меня зовут Олег компания Горжилыня. Мы представители немецкого завода КВД, который находится в Германии, который изготавливает агрегаты, а также рабочие органы по технологии Култан уже более 15 лет. Сегодня у нас 15 января. Мы сегодня находимся в Днепропетровской области. Это Юрьевский район, село Алексеевка. Приехали мы сюда не просто так. Мы находимся около Богуславского агрегата, ПЖУ 5000, фермерское хозяйство Пырлына. Одни из первых купили в Украине отдельно рабочие органы по технологии Култан, производства КВД. И агрегатировали, скажем так, своими силами на агрегат украинского производства ПЖУ-5000. Да? Сегодня, а, забыл сказать, что это было у нас в 2018 году. То есть уже третий сезон, третий сезон уже будет работать фермер с данным агрегатом и с нашими рабочими органами. Приехали мы не просто так, хотели посмотреть на износ конкретно рабочих органов, получить какую-то обратную связь, но на данный момент руководителя хозяйства нет на месте, будет он через несколько часов, мы практически проездом здесь проезжаем, поэтому нет времени ждать, но обратная связь от руководителя хозяйства о том, что рабочие органы показали себя очень хорошо, нигде не потекли, иглы не постирались, и так далее. То есть сделан порядка 2500 гектар за эти два года данным агрегатом. Здесь у нас получается 10 метров, 40 рабочих органов установлено. Сейчас хочу вам показать о том, что вот агрегат прошел 2500 гектар земли. Сейчас мы увеличим, можем даже чуть ближе подойти, покажем о а том, как иглы практически не износились. Ну, я бы сказал, что они вообще не износились. То есть, вот мы видим, что игла практически не износилась. Даже угла атаки не видно, пока еще не, изношено. То есть здесь иглы сделаны так, как и сам рабочий орган из твердых сплавов нержавеющей стали. Таким образом, они очень ресурсные, что доказывают вот на конкретно на этом агрегате. Да? Здесь хочу показать о том, что вот здесь вот... Обойди сюда, обойди. Вот, вот эту часть покажи рабочего. Вот здесь хочу, ребята, показать, что, э, хочу показать то, что мы видим здесь нету никаких не запотеваний. Мы видим, что агрегат не мыли после работ. Э, видно, что нету касса налипшего внутри. То есть это говорит о том, что рабочий орган не потек, то есть он не, даже даже не запотевал, то есть э, при таком при такой наработке. Вот. Ну здесь мы видим, кто скажет, что. Здесь ржавчина на самом деле мы поставляем только из нержавеющей стали. Здесь видно, что шайбы либо потеряли, либо кто-то их подзаменил. Они стоят и просто из черного металла. Поэтому видно, что как бы, такие ореол ржавчины. Но это из-за того, что стоят неоригинальные шайбы, мы поставляем только из нержавеющей стали. Вот. Что хотелось бы еще сказать за агрегат. Мы рады о том, что фермерские хозяйства идут много со временем. Из года в год все больше интересующихся лиц конкретно технологию Култан. Из года в год у нас все больше и больше успешных опытов по всей Украине. Все больше хозяйства получают прирост урожайности и видят разницу. У нас производство работает на все 100% постараемся, скажем так, удовлетворить потребность каждого нашего партнера, да, для того, чтобы фермерские хозяйства в связи с нашими климатическими условиями, которые меняются, не теряли в рентабельности, потому как зарплаты, материалы, все дорожает, и это сказывается, конечно, на рентабельности бизнеса, особенно в селах, где люди Хотят уехать, у них нет работы. Фермерские хозяйства дают работу людям и люди остаются на местах, работают. Для этого фермеру нужно быть успешным и не проседать в рентабельности. Вот один из инструментов это технология култан. А сейчас я немного еще раз, в который раз повторюсь о преимуществах технологии култан. Здесь мы видим, что идут инъекционные, стоят инъекционные иглы на диске, когда рабочий орган. Заходит в почву вертикальная, начинается впрыск, впрыскиваем удобрение прямо под корень растения. Тем самым тут есть явные преимущества, что мы вносим инъекционно прямо под корень растения. Растения начинают мгновенно же получать азот. С помощью данной технологии мы работаем и по почве, там где есть сухой слой почвы, мы все равно весной во время возобновления весенней вегетации вносим все равно на глубину 6-7 сантиметров во влажный грунт и растение получает доступный азот. Также те, кто практикует технологию ноутил, no стриптил, либо минимальная почвообработка, кто оставляет мульчу на поверхности почвы, это тоже затрудняет попадание азота в корневую зону растения, если мы пользуемся классическими методами внесения, то есть это разбрасыватель, опрыскиватель, да, то с данной технологией мы игла минуя, минует мульчирующий слой и аналогично вносят прямо под корень растения удобрения. Какие удобрения можно вносить с помощью технологии Култан? В принципе, можно вносить любые азотные удобрения. Можно вносить не только азотные удобрения, органические, там, вплоть, наверное, до гуматов. Вот. Но в практике фермерские хозяйства вносят просто КАЗ. КАЗ серой. Можно вносить любые ЖКУ. Можно вносить аммиачную воду. В принципе, любую жидкость, которая может э, пройти через через шайбы дозирующие, в принципе, любые удобрения. Сейчас мы хотим разобрать один рабочий орган посмотреть на износ самой шайбы распределителя, то есть это единственный расходник в данном конструктиве. Да. Здесь в конструктиве в самом кулисном распределителе имеется три подшипника и шайба распределитель, то есть мы можем назвать это расходными материалами, но подшипники в принципе никогда не выходят из строя, наверное через большую наработку, пока никаких проблем нету, ни люфтов, ничего. Мы сейчас хотим посмотреть на износ самой шайбы распределителя, какой износ она имеет, имеет ли она износ вообще. Вот, и вам это все покажем. Итак, друзья, вот мы разобрали один рабочий орган. Вот, сняли его. Вот у нас с правой стороны шайба новая, с левой стороны шайба та, которая с наработкой у нас 2500 гектар земли. Видим, что проблема, как и у всех, с качеством, конечно, касса. С качеством касса, ну, может быть, это не от производителя, может, возможно, это от емкостей. Видите, все в ржавчине, это мы уже протерли. Видно, что ржавчина присутствует, то есть попадала а, в механизм распределения сама ржавчина. Видим, что есть небольшие такие задирчики поцарапана шайба как бы вот она поцарапана Ногтем даже чувствуется так прилично вот, вот здесь у нас новая шайба да вот но это не страшно потому как а, сейчас мы проверим вам покажем какая у нас а, насколько, насколько могла стереться плоскость давай приложим вот так вот вот так да мы видим что толщина шайбы такая же осталась как и новая мы видим, что нигде ничего нету, нет просвета. Вот, мы видим, приедем в офис, померим все еще штангель циркулем, мы ее с собой забираем, здесь поставим новую. То есть мы видим, что все-таки проблемы есть у нас с емкостями, потому как обычно в фермерских хозяйствах КАС хранят в металлических емкостях, они тем более еще старые. Вот, и даже фильтра здесь на этом агрегате стоят фильтра, конечно. Вот. Вот стоят фильтр на закачку, фильтр перед подачей. Но тем не менее, когда поток жидкости давит, насос давит, все равно через фильтра проходит ржавчина. Вот он сраб. Мы видим, что подшипники. Здесь у нас два подшипника, и внутри там еще третий подшипник. А подшипники у нас без рывков, без задиров, то есть ничего не ощущается. То есть подшипники полностью исправные. Вот. Иглы. Хочу показать о том, что иглы... Вообще без износа, то есть они как новые, ну вот агрегат проработал 2500 гектаров земли, то есть это говорит о том, что немецкое качество доказывает свою надежность не только в Европе, но и в Украине и в бывших странах СНГ. А на данном хозяйстве мы уже закончили, будем ехать далее. Будем для вас снимать успешные опыты, агрегатирование успешный опыт. Мы запустили совместное производство, это украинско-немецкий проект серии АПИ. Так как наша компания Агрожилония является дистрибьютором завода КВД, за счет того, что мы делаем раму в Украине, комплектуем их комплектующими оригинальными немецкими рабочими органами КВД, комплектуем итальянской электроникой. На агрегаты на выходе получаются практически в два раза, а то и в два с половиной раза дешевле, чем европейские аналоги Хотя наши агрегаты на 90% состоят из европейских комплектующих А на этом у меня все, ребята, всем спасибо, всем пока, с вами был Олег компания Горожилыня